Вот так. Смотрится неплохо. Но кого мы из него будем лепить? Я думаю, мы слепим из него мака. Ого, да, круто. Он будет первым, что будут видеть другие, когда будут подходить к нашему снежному форту. Он будет большим и страшным. Сквиртову пора домой ужинать. Ох, это папа. Ладно, Чар, увидимся завтра. Пока я попробую закончить его сегодня, чтобы завтра мы могли начать строить форт. Эй, огнежопик! Что? Чё, как, чудик? Эй, классный снегомон. Спасибо. Он сделан из снега. Точно. Точно лучше того, который я бы сделал своими маленькими когтями. Не говори так, Гро. Я верю, что ты сможешь слепить такой же снежный комок. Я очень занят, так что увидимся позже, ребят, ладно? Почему ты носишь шарф? Это просто семейная традиция. Чармандер, ты огненный тип, и нам не нужны зимние вещи. Носить шарф, если тебе холодно, словно надеяться на постороннюю помощь вместо своих огненных способностей. Ты хотя бы уже умеешь делать угольки? К твоему сведению, почти могу, просто ты сдерживаешь себя, позволь нам помочь. Что? Стойте! Это ради твоего же блага. Ребята, нет! Скажешь потом спасибо! Стойте! Пожалуйста, Гроули, Флорион! Шарф просто для вида! Ребята, пожалуйста, погодите! Ребята!